Увага, увага! Мяне кличуть Ніна, і я чемпіонка по усім на світі. Я лепш за усіх умею спускатися по лесвіці. Скок по скок, ступ по ступ. А вось я залажу на самое високе древо. У низі собралися сусіди, але їм мяне не достать. Послухайте, як я тихо-тихо подкрадаюся, подкрадаюся і... Гау-гау-гау! Я умею брахать лепш, чем Христина и Егор! Гау-гау-гау! Я брашу нават лепш за собаку! Гау-гау-гау-гау-гау! Кожную раніцу я складаю чемпіонські плани. Щоб мені такого зробить лепш за усіх? Може придумати нову гульню, забавку для моїх сябров Егора і Христини? Чи написати пісню-дражнілку? А ось мой таємничий секретний чемпіонський план. Викопати самую глибокую яміну у двори, знайти піратський скарб, випустити на свободу якого-небудь хатнього кота. Сусіди кажуть, що не варто ганятися за собаками, караскатися на древи і кричати на увесь двор дражнілки. Ніна, запишися у мастацький гурток. Сходи на танцы, отправляйся в музычную школу альбо на плавание. Только не огойся по дворы, як ураган. Ха-ха, я лепш, чем ураган. Я умею шуметь в 100 раз гучней. Але тата попросил меня не сваволить у дворы, потому что хутка почнутся каляды, свято Божьего народжения. Христос народился, свет возвеселился. А перед этим побожным святом нельга шуметь и дуреть. Треба быть, послухмяной. Христина! Егор! Давайте гулять у каляды! А что это за гульня такая? Каляды – это тихое семейное свято Божьего народжения. А еще там есть черт с рогами, смерть с косой и злый царь Ирод с вострой шаблей. Не хочу гулять у такие жахливые каляды. Я не буду шкелетом с косой. Не бойся, Христина. Ты будешь послухмяным калядным ослянем. Стоять коля святой Мары и есть сено. Иа, иа. Не жадаю быть ослянем. Давай я буду Девой Марией. Ок. Тады зроби пригожий твар, подыми в очи в небо и повторай за мной. Аве Мария! Аве Мария! Тра-та-та-та! А я буду бить у ведро, як у барабан. Егор, труби губами, як анёлу трубу. Ту-ту! А я буду люлять на руках ляльку, як Марія Божая дитя. Аве Марія! Один, два, три, чотири і п'ять! Викликаю железного робота з лазерами, каб ён оборонив святую Марію від злого цара Ірода! На колядах не буває железного робота з лазерами. Один, два, три, чотири, п'ять! Увага, увага, я пераутвараюся у колядное сляньо! А замест сена я буду їсти снег! Ти не зможеш їсти снег, ён холодний. Я з'єм целое море і стану чемпіонкой у поєданні снегу! Ачхі! Чомусь у мене потекли соплі з носу. Апчхі! Тата поміряв температуру і загадав мені піти гарячу гарбату з лимоном, лежати у ложку і не виходити на двор. Коли я заснула, то убачила самый жахливый у свете сон. За мной гнался злый цар Ирод со своими жаунерами. Але яны не могли меня догнать, бо нават у сне я умею бегать худшей за усих. Раптом по
пошел снег, и мои ноженьки загрузли в белом сумете. Я не могла поворушиться. Земля затреслася, и меня за каунер схопил жахливый снежный великан. И он разявил огромадную пащу с острыми льдяными иклами. Еще хвилина, и меня проглынуть. Треба хутенько придумать чаровное слово, как проспевать и прочнуться, покуль меня не съел великан. Ура! Придумала! Пара-ра-ра-ра-ра, колядная пора, отзначить Божие родство, до дома мне пора. Коли я проспевала свою припевку, то сон перестал быть кошмаром. Зникли Ирод с жаунерами, зник снежный великан. Добро, что нават у сне я умею придумлять песни лепш за усих на свете. Але як же подрыхтовать самое лепшее калядное святык, коли мне нельга выходить на улицу, есть снег и лазить на дрэвы? Придумала! Зраблю свято по телефоне. Алло, Егор, это Нина. У меня такой голос был, потому что я хворею. Не перебивай, слухай уважливо. Передаю инструкции, как отзначить Божие народжение. Почакай, коли твои батьки пойдут на працу. А после намалюй на стене калядную зорку. Кватеру подмятать и мыть не треба. Просто насыпь на подлогу снег. Снег белый и пригожий. Приведи домов поболей нечинных котов и собачек. Они живут ля сметницы. И разлучи с ними какую-нибудь веселую песню. У вас будет соправдный калядный хор. А еще запомни чаровные слова. Пара-ра-ра-ра-ра, калядная пора. Их можно спевать, каб не бояться ниякого страху. Усё зразумел? Тады до побачення. Боли не могу размовлять. Тата нясе градусник. Будем мерить мне температуру. После Божьего народжения до меня в гости завитали Христина и Егор. И одразу почали скардиться и хвалиться. На меня посварились батьки за то, что я насыпал снег на подлогу. А я хотела зробить святочный хор с уличных котов, але не смогла их зловить. Бабуля сказала, что хай котики пяют на дворе, а мы будем носить им калядные почастунки. Батькам дуже сподобалася калядная зорка. Мати сказала, что я сапраўдный мастак. А я перестала бояться разных страхов, тому что выучила чаровную песню Нины. Пара-ра-ра-ра-ра, калядная пора, отзначить Божие родство, до дома мне пора. Якая я все ж малайчина! Не сполохалася ані снежного великана, ані цара Ирода с жаунерами, и научила своих сябров, як весело отзначать каляды. Теперь мне треба очунять от простуды и рыхтоваться до новых пригодов. Ветро светло у залика
вручаем мы его. Прошу у калидор, я сябро у калядный хор. Два собачки, пять котов, їх на вулиці знайшов. Тата з маті прийдуть з праці, з радості почнуть сміятися, як пригожа стала у хаті. Тик давайте святкувати. Свята на усе сто, гэта Божае раство. Свята на усе сто, адзначаем мы яго.